Итак, мы подключили наш пультик. Посмотрим, как он работает с TV-боксом. Есть клавиша громкости, можно увеличивать, уменьшать. Удобно для пользования. Можно полностью отключить. Тачскрин работает хорошо. Есть кнопочка «Домой». Сразу выходит на основное меню. Вот две кнопочки дополнительные. Это соответствует обычным правой и левой кнопке мыши. Вот эти вот. Удобно набирать. Есть две кнопки, можно опускать и поднимать странички. Тоже удобно. Или можно просто кнопкой мышки так вот вверх-вниз, удерживая, опускать, поднимать. Как бы все хорошо. Единственный минус: в игрушках он не работает. Работает только в асфальте. Сейчас покажу. Но работать неудобно. Работают только эти клавиши скорость, вправо-влево и добавить скорость. Не очень удобно пользоваться. Скажем, удобно. Лучше, если играться, то лучше покупать обычный джойстик, такой как Xiaomi, скажем. Это специально предусмотрено для игр. Ну, тоже не все игрушки идут, кстати. Некоторые стрелялки не идут. А вот такие вот игрушки, как Снайпер или Modern Combat, эти игрушки у нас не идут, могу показать. Они рассчитаны либо на сенсор, либо на джойстик. Эта клавиатура не работает. В меню, в принципе, клавиатура работает, но во всех остальных, вот в самой игре, клавиатура не работает. Как мы видим, клавиатура работает неполноценно. Можно передвигать мышкой. Но стрелять не получается. Как заявлено в характеристиках на эту клавиатуру, она работает на разных операционных системах, в частности на Windows, Android и Linux. Сейчас я протестирую ее на обычном компьютере на операционной системе Windows. Как мы видим, она работает так же, как обычная мышка с клавиатурой. Есть возможность увеличить и уменьшать громкость сразу с нее. Мы видим, увеличивается громкость, уменьшается громкость, отключается громкость. Меняем язык с помощью комбинации Shift-Alt стандартная. Можно копировать
выделяя текст. Пожалуйста, копируется без проблем. Кстати, пользуясь ей, мне кажется, даже в какой-то степени удобнее пользоваться. Если вы где-то сидите за столом целый день, руки бывают отекают, и так вы можете где-то расположиться в удобном местечке. Ну, если у вас большой монитор, и работать с этой клавиатурой будет намного легче, я так думаю. Не так будут уставать руки. Что еще с функционала? Здесь у нас, сразу нажимая на домик, мы выходим в компьютер, где показаны все диски наши. Нажимая на букву Е, выходим на главную страницу браузера. Вот такая вот клавиатура, как по мне, очень удобная. Цена невысокая, $12, как я уже говорил. Так что, если есть желание, покупайте. Я думаю, вы не пожалеете.